Привет. Слышал когда-нибудь о такой подземной стране, где правит всезнающий царь мира? Сегодня поговорим с тобой об Агарте. Разберем, почему в 21 веке люди все еще верят в полую землю и подземные страны. Это рубрика «Мифы в деталях», Дварф Трэжа. Ну и пошли. Агарти или Агартха – мифическая подземная страна, упоминаемая в эзотерической и оккультной литературе. Дословный перевод с санскрита «неуязвимый, недоступный». Это огромное царство с многомиллионным населением различных народов и рас, которым управляет царь мира. Ему ведомы все скрытые пружины мироздания, он постигает душу каждого человеческого существа и читает великую книгу судеб. Он тайно управляет поведением 800 миллионов человек. Все они исполняют его волю. Почему именно 800 миллионов? Ну, я не знаю, может, на больше маны не хватает. Эта страна тянется под всей поверхностью Земли и связана с внешним миром сетью туннелей. Люди там не воюют и не ссорятся, и с раздвинутыми чакрами и все такое. Правительство там скрывает от нас, бла-бла-бла, подставь нужное. Популяризатором мифа об Агарте считается Фердинанд Оседовский со своей книгой «И звери, и люди, и боги», которую он написал во времена путешествия по Сибири и Монголии во времена гражданской войны. Но он слегка переборщил, и в итоге у него получилось больше Шамбала, чем Агарти. Если ты вдруг не знаешь, то Шамбала — это мистический духовный мир, а Агарти — это физический и технологический мир. Все ведь знают, что если смешать в кучу конспирологию и эзотерику, то в результате получится объединиться. Но откуда Фердинанд взял вообще эту идею? Все дело в том, что Фердинанд был очень большим выдумщиком, но именно в этот раз он решил не пользоваться своими способностями и украл идею Агарти из книги «Миссия Индии в Европе». Автора я не скажу просто, не запомнил. А уже в свою очередь Сашка, скорее всего, украл эту идею из книги «Сыновья Бога», в которой больше писалось не Агарти, а Асгардха. То есть все новое, хорошо забытое старое, просто тогда не было еще Марвел, и про Асгард особо никто не рассказывал. Теперь давай к тому, откуда эта мысль взялась, что якобы под землей кто-то живет. База всех этих теорий — это мысль о том, что на самом деле Земля полая, не путать с плоской, и, мол, если там много свободного места, то почему бы там не поселиться? Как я сказал выше, самым началом таких теорий лучше считать именно древние мифы. У жителей Индии это Патала, Аид у древних греков и прочее. Но помимо мифов также были и ученые, которые выдвигали теорию полой Земли в различных вариациях и с различными целями. Но откуда нам известно, что внутри Земли? Если самая глубокая скважина в мире — это Кольская сверхглубокая, проект которой закрыли, потому что добрались до ада. Если что, это фейк, в скважину никто микрофон не опускал. Так вот, мы прокопали только 0,2% Земли и говорим, что внутри ее, ну это ж смех. И только. Я не особо люблю научпоп, потому что считаю, что именно сложные теории невозможно объяснить в двух словах. А пытаясь их упростить, появляется такая недосказанность, откуда потом вылазят эти плоскоземельщики и эти духовные вибраторы. Но с твоего разрешения я все-таки коротко постараюсь объяснить, откуда мы это знаем. Строение Земли мы знаем благодаря сейсмическим волнам, которые возникают при землетрясениях. Есть два типа волн: поперечные S-волны и продольные P-волны. S-волны не проходят через жидкость, а P-волны меняют скорость в зависимости от плотности и состава вещества. Анализируя эти волны, проходящие через Землю, ученые определили: первый слой — кора, твердый внешний слой; второй слой — мантия, полутвердая, где медленно двигается магма; третий слой — внешнее ядро, жидкое, из расплавленного железа и никеля.
И 4-й слой – внутреннее ядро, твердое, из сплава железа. Подтверждение также дает магнитное поле, создаваемое движением жидкого внешнего ядра. И вулканы, магма которых выходит из мантии, все эти методы дают довольно точное представление о структуре Земли. А мы продолжим уже там. Короче, давай подводить итоги истории. Если тебе нравится что-то верить, верь. А если не нравится, не И, верь. кстати, по легендам, единственный, кто побывал в Агартии, но был изгнан, это цыгане. Так что, если ты уж вдруг захочешь искать вход, ты знаешь, у кого спросить дорогу. Но суть в том, что в 21 веке, конечно, нужно все подвергать сомнению, но уже не такие элементарные вещи. Поэтому с историей все. До пика мы не дошли, погода очень сильно испортилась. Я тебе обещаю, мы дойдем в другой раз. Фух. Поэтому давай спускаться, и на обратном пути я тебе расскажу о работе. Давай, к работе. Так, давай быстренько суть работы, мы немного сошли. Работа была вдохновлена такими какими-то приключенческими мотивами, знаешь, как Индиана Джонс или что-то типа того, чтобы как бы работа отсылала к этой стране, пускай к приключениям к этому. И поэтому, как я уже говорил, есть такая головоломка, не головоломка, я не знаю, что это. Танграмм переводится из 7 частей. И вот в этом танграмме зашифровать ключ-карту к стране Агарти. Поэтому мы берем черный дуб. Это у нас будет основа. На ней фрезой выбираем рельеф, чтобы был под ландшафт какой-то похожий. Набросок у нас уже есть, и согласно этому наброску мы собираем такую композицию. На черном дубе рисуем реки, приклеиваем искусственную траву, в каких-то такие зеленые места создаем. Все клеим в смолу, дальше выставляем бортики и уже заливаем это все эпоксидной смолой с синим пигментом. Вот такая штука у нас получилась. Это все теперь нужно сравнять. На шлифовалке сравниваем. Царапаем контур нашего ключа, зажимаем в тиски и вырезаем. Конечно, помогаем надфилями для придания четкой формы. Далее, так как у меня нету красного цвета, ищем красный цвет при помощи того, что есть. И рисуем на наших деталях, вырезанных отдельных уже, пунктирную линию. На каждой детали нашей выпиленной уже засохла краска этого пунктира, поэтому можно налить финальный слой, финальную линзу. Когда все застыло, можно дремелем уже делать отверстия и вставлять кольца, собирать наше изделие до кучи. Ну и на этом работа заканчивается. Как я уже говорил в какой-то публикации, что сама задумка не совсем получилась так, как я ее видел, потому что мне хотелось использовать натуральные какие-то элементы для того, чтобы они отличались и была структура. Но из-за того, что они не до конца пропитались эпоксидной смолой, получилось так, что не за что было зацепить эти колечки, плюс из-за финальной линзы не совсем стало понятно, что это. С одной стороны, вроде как и прикольно, но с другой стороны, когда собираешь уже просто камушки, и никакой идеи уже в этом нет, поэтому это все выкидываем и начинаем заново. Но начинать мы будем уже из проверенных материалов. Мы берем дерево бубинго. Бубинго точно не сломается, это очень твердая древесина. Размечаем, вырезаем ключ. Далее при помощи дремеля и фрезы придаем
уже ключу ландшафт и нужные нам детали. Далее берем акриловые краски и раскрашиваем нашу заготовку из дерева. Далее эпоксидная смола. Замешиваем, пока выходят пузыри, мы создаем вокруг ключа форму. И смолой с синим пигментом заливаем все вокруг. Далее вновь эпоксидная смола, немного подкрашенная синим прозрачным пигментом, там был непрозрачный, здесь прозрачный. И доливаем уже до нужного нам уровня. Далее все это достаем, матуем и красной краской рисуем пунктир. Финальный слой эпоксидной смолы после того, как краска высохла. Далее вновь размечаем ключ, вырезаем каждый элемент отдельно при помощи лобзика и подгоняя каждую деталь надфилем. Так как верхний слой — это финальный слой эпоксидной смолы, а боковые мы вырезали, нам нужно каждый элемент вручную отполировать. Поэтому, используя разные градации наждачных бумаг, доводим все до идеала. Следующий этап — это полировка. Обработка, естественно, маслом каждой детали, так как это дерево, чтобы служило дольше. Ну и что? Вытираем излишки масла, размечаем отверстия, сверлим и соединяем все кольцами. Ну и смотрим на результат. Ну вот и все. Такое вот украшение получилось. Надеюсь, было интересно. Спасибо, что был с нами в путешествии на Снежку. Мы уже спустились вниз. Переходи в наш Инстаграм. Там много других украшений. Ну и что? До скорых встреч. Пока. Бельтик. Ну что, мяу? Ну что, мяу?